Здравствуйте, дорогие подписчики и гости моего канала. Сегодня на кухне у Евы мы будем разбираться, как приготовить рассольник постный. Рецептов этого супа без мяса существует много. Я же предлагаю сварить вкусный рассольник с перловкой и солеными огурцами. На мой взгляд, это лучшее сочетание вкусов. Если не хотите пропустить тонкости приготовления, то досмотрите ролик до конца. Для супа нам потребуется картошка, лук, морковь, перловая крупа, квашеные огурцы, растительное масло и вода. По своему вкусу вы также можете добавить в рассольник свежую зелень, сушеные специи и соль. Первым делом включаем плиту на максимальный нагрев и отправляем на нее кастрюлю с водой. Я наливаю почти полную кастрюлю. Все равно большая часть ее испарится, пока сварится перловка. Когда вода закипит, высыпаем перловку, перемешиваем ее, уменьшаем нагрев плиты и накрываем кастрюлю крышкой, чтобы вода меньше испарялась. Только обязательно оставляем щель, чтобы не поднялась пена и не убежала на плиту. А пока варится перловая крупа, приготовим постную поджарку. Сначала нарезаем лук. Я режу его средними кубиками. Вот такие кусочки у меня получились. Теперь нарезаем морковку. Ее можно и натереть на терке. Но мне кажется, что постный рассольник с перловкой только выигрывает, когда в нем видны яркие неразварившиеся кусочки моркови. Поэтому я и нарезаю морковку. Вот такими кусочками. Разогреваю на плите сковородку. Наливаю в нее масло. Когда масло раскалится, высыпаю лук. Периодически помешивая, обжариваю лук до слегка золотистого цвета. Сильно зарумянивать его не нужно, иначе ваш вкусный постный рассольник приобретет горечь горелого лука, а это не очень приятно. Теперь высыпаем к луку морковку. При необходимости можете подлить немного растительного масла. Перемешиваем морковь с луком. Накрываем крышкой и оставляем тушиться до мягкости моркови. А пока у меня варится перловка и готовится поджарка, пожалуйста, подпишитесь на мой канал. Этим вы поддержите его развитие и покажете, что мои видеорецепты вам интересны. Прошло 5 минут, морковь стала мягкой, поэтому убираем поджарку с плиты. Теперь займемся картошкой. Нарезаем ее не очень крупными кубиками. В принципе, такими же, как и в любой мясной, рыбный или постный суп. А в это время перловая крупа все еще продолжает вариться. Я очень люблю рассольник с перловкой. Другие крупы в этом супе мне кажутся менее вкусными, но меня всегда огорчает длительность процесса варки. Можно, конечно, отварить крупу заранее, но в этом случае потеряется навар от нее. А мне кажется, что он важен, когда варится рассольник без мяса. Что вы думаете по этому поводу? Поделитесь в комментариях. А может, вы знаете способ, как сварить перловку быстро? Расскажите о нем. Наконец-то перловка сварилась. У меня почти час прошел. Всыпаем картофель, перемешиваем его с перловкой и варим до полуготовности. Тем временем нарезаем огурцы. Режем их мелкими кубиками, то есть так, как обычно мы режем на салаты. Впрочем, можно натереть огурцы на терке. Так тоже вкусно получается. Но мне больше нравится рассольник с огурцами, которые нарезаны кубиками. При этом огурчики для супа я всегда использую только квашеные, а не маринованные. Неважно, будут это бочковые или засоленные в банках зеленцы. Главное, чтобы соленье не содержало уксуса. Иначе вкус супа рассольника изменится в худшую сторону. Вообще, вместо огурцов можно использовать любые соленья. Мои знакомые, например, готовят суп с солеными кабачками, квашеной капустой. Но в моей семье из поколения в поколение передается рецепт рассольника с перловкой и огурцами. Когда картофель наполовину сварился, добавляем в кастрюлю огурцы. Перемешиваем, дожидаемся закипания и даем покипеть в течение 10 минут. При необходимости сейчас можно добавить воды, если она испарилась. Прошло 10 минут. Отправляем в кастрюлю поджарку. Перемешиваем и даем покипеть еще пару минут. Проверяем готовность картошки. Как видите, она окончательно сварилась. Огурцы тоже к этому времени отдали свой вкус. Добавляем зелень или сухие специи. Я предпочитаю варить рассольник с петрушкой. Сейчас у меня она замороженная, а летом я готовлю суп со свежей. Также можно добавлять укроп, базилик, лавровый лист и даже кориандр. Кому что нравится, тот тем и дополняет рецепт рассольника с огурцами. Наш постный суп готов, но перед выключением обязательно попробуйте на соль. Если нужно, добавьте. Мне соли маловато в этот раз, я добавляю чайную ложку без горки.
последний раз перемешиваю и выключаю. Рассольник готов. Его можно набирать в тарелки и подавать на стол. Видите, какой он замечательный. В меру жидкий и в меру густой. А на вкус просто объедение. Но еще вкуснее он станет, если дать супу настояться несколько часов. Если вам понравился мой рецепт рассольника, ставьте пальцы вверх и делитесь им в социальных сетях. Пусть ваши друзья тоже узнают, как приготовить суп-рассольник с перловкой и солеными огурцами. Большое спасибо всем, кто досмотрел это видео до конца. Готовьте на здоровье домашний рассольник постный для своих близких. Приятного аппетита! Пока-пока!